Здорово, народ! Сегодня в такую столь прекрасную весеннюю погоду у меня наконец-то появилась возможность сделать небольшой обзор на мой новый кофр. Вот. Это кофры Ямбург. Они уже многим известны. Вот. Но такой формат Николай делает впервые. И поэтому я решил все-таки запилить на него небольшой обзорчик, показать вам, что к чему, и рассказать, почему, по моему мнению, это наверное, лучший кофр для эндуро путешествий. Погнали! Итак, давайте поближе познакомимся с данным кофром. Называют его некоторые мотоштаны, некоторые почему-то называют пацанюра. Я когда его получил, то есть мне он показался, ну, на вид как рогалик, вот, поэтому я бы его назвал рогалик, например. И это, конечно, шутка, вот. Но кофр огонь. То есть я получил и понял, что это то, что я как раз хотел. Начнем с материала. Значит, данный кофр изготовлен из лодочной ПВХ ткани. Она такая, в принципе, достаточно жесткая, армированная. Ее сложно порвать. Вот. Ни в какое сравнение с кофрами из любой другой ткани, типа там кордуры или какой-то любого материала типа а-ля куртка. Вот, в сравнение не идет. Этот материал намного плотнее, плюс кофр получается в данном случае полностью водонепроницаемый. Ну, все имеет, конечно, свою адекватность, как говорится. То есть, если мотоцикл утопить и он там полежит, он, конечно, промокнет. Но в целом я считаю, что данный кофр в принципе водонепроницаемый, если судить с точки зрения адекватности. Так, единственное у меня опасение было, это то, что вот здесь, вот где глушитель, он может греться. Но в моем случае глушитель расположен так, что здесь есть пространство, во-первых, здесь есть пространство, здесь есть пластмассочка такая защитная, типа, чтобы не обжечься, и поэтому ничего нигде не греется, все хорошо. Вот, значит, изготовлен он из лодочной ПВХ ткани, как я уже сказал, армированной. Вот это вот она, это внутренняя часть кофра, вот тут вот внутренняя часть кофра. Это ткань, которая верхняя, это тентовый ПВХ. У него чуть-чуть другая плотность. Почему сделано именно так? Потому что если бы он был вот с такой вот жесткой ПВХ ткани, то у вас бы не получилось, наверное, его закрутить нормально, адекватно. Вот, поэтому верх сделан с более мягкого материала, для того, чтобы вы могли его скрутить, ну, как бы скручивать нормально. В Николае присутствует кофр, сделанный из лодочного ПВХ. Но у них такой формат квадратный. Но для этого квадратного формата на мотоцикле должен быть багажник под эти кофры, вот эти вот, собственно, квадратные рамки, которые сюда варятся и так далее. Вот такие вот рамочки сюда варятся. Но я вот, честно говоря, для меня это лишний гемор. Я не так часто езжу во всякие эндуро путешествия, но вот несколько раз, там 2-3 раза в год, то есть у меня такое желание появляется, и хочется выехать, взять палатку, каремат, спальник. В общем, все для того, чтобы полностью автономно существовать. И вот это как раз моя находка. Так, про материал кофра я сказал. Относительно всей фурнитуры, фурнитура здесь используется ИКК, поэтому все надежно, все хорошо, все крепко держится. Есть вот такие вот фишки, которые держат лишние куски ремня, в зависимости от того, как вы наполняете кофр. Вот. Вот здесь так он установлен. Да, касаемо установки, значит, в чем самый большой плюс, по моему мнению, данного кофра? А плюс этот заключается в том, что вне зависимости от того, какой у вас мотоцикл, вы можете прилепить этот кофр на мотоцикл. Почему? Потому что вот в моем случае, то есть у меня вот сидуха, она такая, видите, не очень ровная. Если мы возьмем, например, какой-нибудь там, не знаю, ну, опишем ситуацию. У человека есть один мотоцикл, он на нем эндурит, например, я не знаю, там, пусть это будет ВР, там,
пусть это будет там джебу, еще что-нибудь. Вот, он на нем эндурит, он на нем там и ездит и так далее. То есть мотоцикл у него получается как универсальная такая лошадка. Значит, если он не хочет заморачиваться с багажной системой и ездить с ней, то есть, которая, ну, как минимум, она портит внешний вид, во-вторых, вот это одоробла торчит, ну, блин, я такой фигни не понимаю. Значит, вы можете банально, вернее, просто взять и прицепить данный кофр на абсолютно любой мод. Почему? Потому что крепления здесь очень простые. То есть, вот здесь кофр в скрученном состоянии. Эта застежка идет сюда, она, собственно, и поддерживает кофр, не дает ему никуда вилять. Далее это крепится, вот как здесь я закрутил, это подножки пассажира. Если у вас там какой-нибудь серьезный эндуро или что-то в этом роде, по-любому здесь идет подрамник и так далее. То есть вы можете спокойно прилепить его на подрамник. Он, грубо говоря, сядет за вами. Так будет лучше распределена нагрузка на раму. Вы не оторвете свой хвост. Вот, ну это, как по мне, это единственный и самый правильный вариант кофра для таких небольших, как бы там, ну там, не 5, не 10-дневных, а хотя может быть и так, эндуро путешествий. Вот, в данный момент у меня здесь, в этом кофре, располагается самонадувной каремат, спальник, полуторка-палатка. Вот, и еще была сумка с вещами, но я ее выложил. В принципе, он заполнен в данный момент процентов на, я не знаю, на 65, наверное, на 70. То есть сюда можно еще что-нибудь втулить. Он, единственное, станет чуть-чуть выше. Вот, но это никак не влияет на езду и так далее. Я уже с ним попробовал здесь прохватить по лесу. Вот, в принципе, ехать с ним нормально. Я думаю, можно его чуть-чуть больше нагрузить. И никаких нюансов это не вызовет. Дополнительно поставлю этот кофр на мотоцикл с более узкой сидушкой, чтобы было понятно, что он становится, ну, абсолютно на любой формат. Не знаю, может быть, даже на чоппер можно прилепить, но это, наверное, будет смешно. Вот, там ребята любят более кожаные вещи такие. Вот, что еще сказать? Да, в принципе-то и все. Сейчас покажу, как он, собственно, быстро распаковывается. Отстегиваем здесь, отстегиваем затяжку сверху. К багажнику он прицеплен, я не знаю, как это правильно назвать. В общем, ремнями. Вот так вот я его затянул. Хотя, опять же, в случае с каким-нибудь там более каким-то там эндурным, хард-эндурным мотоциклом, можно это просто аккуратно закрепить под сидуху, и он уже никуда не денется. Так, идем дальше. Здесь отстегиваем. Все, кофр, в принципе, в данный момент свободен. Он держится только за счет того, что я его прикрепил к багажнику. Так вот он раскручивается. И здесь, как я и говорил, палатка. Вот она. Ой, ни одной рукой неудобно. Палатка, спальник и самонадувной каремат. То есть размеры данного кофра очень внушительный. Не помню навскидку сколько литров, но то есть вы можете видеть, что он просто огромный. То есть сюда можно втулить, блин, ну овер дофига просто. Контакты Николая я оставлю ссылкой под видео. Вот, где-нибудь вот здесь вот, наверное, будет тоже дополнительно на экране, на всякий случай, там может YouTube какую-то хрень придумает. Будут его контакты, я продублирую. Поэтому такие вот дела. Я планирую опробовать его в каких-то, ну, 1-, 2-, 3-дневных эндуро путешествиях. Посмотрим, как он себя покажет. У производителя данного кофра есть огромное количество вот таких вот похожих кофров с ПВХ ткани. Это сумки, это какие-то небольшие сумочки в случае, там, допустим, того же Hard Enduro на хвост. Также они крепятся на крыло. Некоторые крепят вот сюда, вот где номер. Что еще? Вот, да и куча всяких ништяков. То есть заходите, посмотрите. Вот, материал качественный, изготовление отличное. Что еще надо?
Спасибо всем, кто досмотрел до конца. Если есть какие-то вопросы, задавайте, я всегда отвечаю. Никогда не морожусь. Вот. Не сидите дома, отдыхайте, путешествуйте. Ну и, ребят, всем пока, всем эндуро. Давайте, до новых встреч. Я надеюсь, что сейчас начнется сезон. Геморроя всякого жизненного станет чуть-чуть меньше. День станет длиннее, и видео будут выходить немножко чаще. Не выпускал новые видосы, потому что просто тупо не хватает времени. Всем пока!